Представляем вашему вниманию дверка каминная, радиусная, двойная, без перегородки, с охлаждением створки дверки и дополнительным поддувалом. Створка у нас вот здесь вот поддувал, маленькая есть. Открываем, воздух заходит внутрь створки, проходит по бокам и дует сверху на стекло. Таким образом у нас створка дверки всегда холодная, сколько бы мы ее не топили, то есть ее никогда не поведет пожизненный срок эксплуатации. Плюс у нас есть дополнительное поддувало. То есть мы вот такое поддувало раз отодвигаем, и у нас здесь дырочки с этой стороны и с той стороны. Воздух попадает вот здесь вот полая рамка, и здесь тоже полая рамка. Воздух попадает здесь и выходит через эти отверстия, дует вдоль стекла, образуя воздушную штору перед дверкой, перед стеклом. И у нас стекло всегда чистое, воздуха хватает выше крыши, дверка всегда холодная. Ну вот такие, вот такие у нас дверки. Открой, закрой. Такая вот дверка. Стекло на всю ширину. Вот так вот она смотрится.